Да, запись пошла, поэтому видно и слышно. Можем тогда начинать. Ну что ж, я рад на самом деле, что получилось. Пусть не так оперативно, но все-таки встретиться нам с вами на первом этапе проведения вебинара по особенностям применения линейки бренда ветеринарных препаратов Белкаролин для домашних животных. Позвольте представиться, Александр Соловьев. Я подключусь немножко, чтобы было визуабельно. Научный консультант фармацевтического предприятия Белкаролин. Параллельно преподаю в Академии ветеринарной медицины, город Витебск, Беларусь, при кафедре паразитологии и инвазионных болезней животных. Компания Белкаролин на протяжении 16 лет занимается разработкой, производством, реализацией продуктов ветеринарной фармацевтики. С недавнего времени компания начала ставить акценты на разработку каких-либо ветеринарных продуктов, в первую очередь, чтобы они были интересны для ветеринарных специалистов, полезны для их работы, облегчения их работы. И, конечно же, безусловно, на сегодняшний день компания может представить достаточно обширную линейку ветеринарных препаратов, адаптированных и лицензированных для применения в ветеринарной практике домашних животных. На сегодняшний день компания представляет основные линейки препаратов для домашних питомцев. Это прежде всего антигистаминные, нестероидные и стероидные противовоспалительные лекарственные средства, а также оральные и инъекционные противомикробные препараты, средства для наружного применения, ну и группа так называемых корректоров обмена веществ. По каждой линейке я пройдусь отдельно, попытаюсь обозначить какие-либо преимущества продуктов нашего бренда, для того, чтобы вы могли сравнивать, опять же, наши препараты с условными аналогами, которых на самом деле очень много на рынке ветеринарных препаратов. Линейка гормональных лекарственных средств представлена гормонами на основе преднизолона, дексаметазона и гонадорелина. По каждому отдельно я пройдусь. Препарат под торговым названием Преднивет – это глюкокортикостероид короткого действия. Название говорит само за себя, где действующим веществом выступает преднизолон. Прежде всего, данный препарат здесь представлен на слайде в объеме как 100 мл флаконы, так и по 10 мл флаконы для удобства применения мелким животным. Прежде всего, основные показания к применению данного препарата являются комплексная терапия совместно с антибиотиками, в том числе при инфекционных болезнях, где необходимо купировать воспалительный процесс, устранять отечность, а также для экстренной терапии, когда имеет место быть необходимость оперативного повышения уровня глюкокортикостероидов. Это в том числе шоковые различные состояния, анафилактические состояния, когда необходимо экстренно купировать отек. Ну и, конечно же, всем вам известно о том, что как преднизолон, так и дексаметазон проявляют свое антиаллергическое действие. Поэтому применяются также и при данных показаниях. Препарат на основе дексаметазона, соли дексаметазона под торговым названием Дексавет, дозировки 4 мг в миллилитре, также фасуется в большие флаконы по 100 мл и флаконы десятки для, опять же, удобства применения.
Показания к применению данного препарата, опять же, схожи с предниветом, однако же данное средство ветеринарное может применяться более длительный срок, в частности, основной перечень применения – это хронические, в том числе воспалительные заболевания, имеющих не только аллергическую, но и аутоиммунную этиологию. Это заболевания опорно-двигательного аппарата, когда имеет место быть различные воспалительные процессы связочного аппарата, ушибы, растяжения и так далее. Кроме этого, препарат применяется как противоотечное средство, десенсибилизирующее и антиаллергическое средство. Среди антигистаминных лекарственных препаратов белкаролин был, пожалуй, первым на рынке, постсоветском рынке препаратов ветеринарного назначения, который лицензировал димедрол, медицинский компонент, использующийся широко в медицинской практике, под торговым названием аллервет. Данный препарат имеет две концентрации. Для крупных животных это 100 мг, для домашних животных мелких это 10 мг или 1% концентрация. И опять же для комфорта применения данный препарат фасуется в 100 мл и 10 мл флаконы. Безусловно, антигистамины, а именно антигистамины-блокаторы H1 рецепторов, в частности, на основе дифенгидрамина или димедрола, они, безусловно, имеют место быть в аптечке у ветеринарного специалиста, так как аллергические реакции отчасти у домашних животных – это довольно-таки распространенное явление. Разные ситуации бывают, это и укусы насекомых, это и аллергические реакции на корм и побочные действия после вакцинаций, антигельминтиков, других каких-либо препаратов, когда развивается аллергическая реакция. Так вот, данный препарат прежде всего показан для предупреждения и ослабления течения аллергических состояний у животных. Кроме этого, препарат проявляет умеренное снотворное, седативное и противорвотное действие, что, безусловно, нашло свое применение в практике при медикации домашних животных, когда данный препарат включают в протоколы при медикации перед тем, как применять нейролептик, который имеет побочное действие, как рвотное явление у животных вызывать, так и часто после нейролептиков животные довольно-таки сложно выходят из наркозного состояния, поэтому данный препарат способствует созданию более мягкому наркозному состоянию и, конечно же, оказывает противорвотное свое действие. Кроме этого, аллервет используют при транспортировках животных за счет его умеренного седативного эффекта. Среди нестероидных противовоспалительных препаратов бренд белкаролин представляет препарат на основе одного из наиболее безопасных НПВС, медицинского компонента мелоксикама под торговым названием мелоксивет. На слайде он представлен в концентрации 2 мг для домашних животных, имеется также концентрация 20 мг для крупных животных. И опять же, здесь для удобства специалиста используется различная фасовка, как вы видите уже на экранах. Данный препарат интересен тем, что ввиду минимизации возникновения побочных эффектов, а вы знаете, что большинство НПВС агрессивно воздействуют как на слизистую желудка, так и на слизистую кишечника, вызывая местное кровотечение, образование и открытие язв и так далее. Кроме этого, обеспечено также НПВС такой побочный эффект, как со стороны почек, поэтому данные препараты не применяются при воспалительных процессах, острых воспалительных процессах пищеварительного тракта. Однако же, учитывая минимизацию действия побочного, препараты на основе мелоксикама, в том числе мелоксивет, имеют достаточно широкий перечень к применению. Прежде всего, это все
патологические состояния, в принципе, которые сопровождаются болью и воспалением. Препарат обеспечивает противовоспалительное действие, анальгезирующий эффект, некоторое противоотечное действие и может применяться в комплексной терапии кошкам, собакам, непосредственно при воспалительных заболеваниях как дыхательной системы, так и пищеварительного тракта, а также мочеполовой системы. В комплексе с этиотропной терапией данный препарат себя достаточно успешно зарекомендовал. Среди инъекционных антимикробных средств хотел бы представить вашему вниманию новое поколение антибиотиков. В данном случае это полусинтетический азолид из группы макролидов, азитромицин, который использовался для создания препарата под торговым названием азитробел. Данный препарат, также на слайде вы видите различные фасовки его, используется до сих пор в медицине, его стараются использовать как антибиотик резерва, ну и непосредственно в ветеринарной практике, конечно, основное его показание – это включение в схему лечения животных в случае, когда антибиотик предыдущего поколения перестает работать, либо другой какой-то противомикробный препарат. Это антибиотик широкого спектра действия, безусловно. Кроме этого, интерес он представляет еще потому, что работает также в отношении внутриклеточных инфекционных агентов, работает также в отношении простейших микроорганизмов, в отношении микоплазм, в отношении боррелий, спирохет, в том числе в отношении хламидий, я уже сказал, внутриклеточных паразитов, инфекционных агентов. Поэтому спектр, диапазон его применения достаточно широк, действительно. Препарат применяется как собакам, так и кошкам, хочу подчеркнуть, в комплексной терапии при инфекционных заболеваниях дыхательной системы, пищеварительного тракта, мочеполовой системы. Опять же, хотелось бы заострить ваше внимание на особенности молекулы азитромицина обеспечивать так называемый феномен постантибиотического эффекта. После крайнего введения препарата, будь то последнее введение, азитромицин не дает благоприятно, скажем так, развиваться, размножаться микроорганизм и тем самым проявляет свое некоторое такое вот бактерицидное действие в течение 120 часов. Как правило, до 120 часов обеспечивается вот это персистирующее блокирование жизнедеятельности микроорганизмов. Кроме этого, одной из особенностей данного препарата, выделяющих их, может быть, среди аналогов препаратов, является его монокомпонентность. Действительно, всем известно, что азитромицин является крупномолекулярным антибиотиком, и зачастую инъекции азитромицина являются очень болезненными. Поэтому производители данных препаратов часто комбинируют азитромицин с какими-либо анестетиками. В частности, изучив ситуацию, данный препарат, хотел бы отметить, безусловно, разрабатывался и для сельскохозяйственных животных, но интерес прежде всего был и для домашних животных, поэтому, учитывая частое возможное развитие побочных эффектов в виде анафилактических реакций на анестетики, в том числе на лидокаин, препарат зачастую ограничен к применению собакам и кошкам. Поэтому нами было принято решение не использовать анестетик, а позволить это делать ветеринарному специалисту, после проведенного, условно говоря, анамнеза, изученного анамнеза у владельца животного, имеет ли место быть, возможно, какие-либо аллергические реакции на тот или иной компонент, самостоятельно добавлять в шприц к азитробелу необходимый обезболивающий компонент, анестетик, для того, чтобы минимизировать болевую реакцию на введение данного препарата. Одной из новинок
данного препарата, одной из новинок, прошу прощения, данного бренда сегодняшнего является также препарат Marbobel в дозировке 20 мг в 1 мл, о чем говорит приставка 2, двухпроцентный, будем говорить так. Marbobel также фасуется в 10-миллилитровые и более объемные флаконы для удобства применения. Marbobel был разработан на основе фторированного хинолона, марбофлоксацина. Это компонент третьего поколения, фторхинолон третьего поколения, и также является препаратом резерва. Применяется в том числе для подавления устойчивых штаммов микроорганизмов, антибиотикорезистентных штаммов микроорганизмов, и очень похож действительно по перечню применения, по показанию к применению на азитромицин. Диапазон его такой же широкий, он работает также и в отношении как микроорганизмов, условно патогенных и патогенных, так и в отношении внутриклеточных инфекционных возбудителей и простейших микроорганизмов в том числе. Имеет действительно обширный перечень показаний к применению в комплексной терапии при инфекционных болезнях дыхательной системы, пищеварительного тракта, мочеполовой системы, при инфекциях мягких тканей, кожных покровов также он успешно применяется. Ну и, конечно же, в отличие от таблетированных форм, данный препарат не угнетает рост, развитие полезной микрофлоры, то есть не вызывает такие побочные явления, как дисбактериоз, сопровождающийся, безусловно, диарейным синдромом. Среди оральных антимикробных препаратов мне бы хотелось заострить внимание на препарате под торговым названием Рифаприм. Это универсальный поликомпонентный препарат в виде суспензии для орального применения домашним животным. В основе его работает 3 компонента. Один из них антибиотик, это рифампицин, и 2 сульфаниламидных компонента, это триметоприм и сульфадимизин. Хотелось бы отметить, что препарат применяется, его диапазон противомикробного действия также достаточно широк, благодаря рифампицину и сульфаниламидным компонентам. Используется он в комплексной терапии при инфекционных заболеваниях и дыхательной системы, и пищеварительного тракта, когда имеют место быть воспалительные инфекционные процессы в мягких тканях в области и кожных покровов. Также препарат срабатывает достаточно успешно. Хотелось бы также отметить, что препарат активен и в отношении некоторых простейших микроорганизмов, в том числе кокцидий, цистоизоспороз, такое кокцидиозное заболевание у собак и кошек, имеет место быть, когда происходит нарушение функционала пищеварительного тракта, и здесь диагноз может быть изначально поставлен неверно, используются какие-либо антибиотики, но учитывая, что это заболевание кокцидиозной природы, когда возбудители являются простейшими, то антибиотик, конечно, здесь работать не будет. Поэтому стоит помнить о том, что данный препарат работает также в отношении простейших. Препарат фасуется в 100-миллилитровые флаконы в индивидуальной упаковке, и на сегодняшний день достаточно успешно используется в условиях клиник нашей республики. Хотелось бы отметить некоторые недостатки данного препарата со стороны ветеринарных специалистов. Один из них, наверное, пожалуй, больше я не могу припомнить, это некоторая горечь. Горечь препарата, когда достаточно сложно его задать домашнему питомцу, поэтому вот этот фактор в некотором роде и сможет снижать популярность применения препарата. Но учитывая, что многие антигельминтики, также суспензии, являются далеко не сладкими, то, конечно же, здесь нужно постараться для того, чтобы с помощью шприца задать препарат будто кошке, либо же собаке.
С недавнего времени компания Белкаролин стала разрабатывать препараты под условным названием «зеленая линия», когда в качестве действующих веществ мы используем а, компоненты, не содержащие антибиотиков, значит, вещества, не содержащие антибиотиков, и другие какие-либо вещества химического синтеза для того, чтобы непосредственно не вызывать каких-либо побочных аллергических реакций у, в том числе, домашних питомцев, так как антибиотики порой вызывают нежелательные последствия в виде аллергических реакций, проявления топических каких-то воспалительных процессов в области кожных покровов и так далее. Одним из таких препаратов является лекарственное средство Argentum Mast. Это густая суспензия, которая упакована в шприцы по 10 грамм. Значит, в основе его лежат два активно действующих компонента. Это фармакопейное коллоидное серебро, которое до сих пор широко применяется в медицинской практике, как антисептическое средство, как средство, которое проявляет противомикробную, противогрибковую, в том числе, активность. И нестероидный противовоспалительный компонент, о котором я уже говорил вам ранее, мелоксикам, для того, чтобы непосредственно оказать противовоспалительный и обезболивающий эффект. Данный препарат применяется непосредственно собакам и кошкам, в комплексной терапии при наружных отитах, бактериальной грибковой этиологии, зудящих и атопических дерматитах, других каких-либо аллергических реакциях, кожные, корневые инфекции также имеют место быть в перечне показаний к применению данного препарата. Еще одним, скажем так, условным аналогом в перечне показаний к применению является наш препарат под торговым названием C-Mast. Данный препарат также упакован в полимерные шприцы по 10 грамм, и здесь работает уже антибиотический компонент в виде цефазолина, цефалоспорина первого поколения, и глюкокортикостероид короткого действия преднизолон, который непосредственно также в комплексной терапии при отитах и дерматитах будет обеспечивать противовоспалительное, антиаллергическое и противоотечное действие. Ну, а цефазолин, конечно же, известен своей высокой антистафилококковой активностью, несмотря на то, что это цефалоспорин первого поколения. Стоит помнить, что препараты на основе цефазолина очень хорошо себя зарекомендовали в отношении коковых форм микроорганизмов. Стоит помнить о том, что, конечно же, как и отиты, так и дерматиты зачастую являются результатом проникновения коковых микроорганизмов в ворота инфекции. Ну и линейка корректоров обмена веществ, как мы ее называем, и антиоксидантная защита организма, здесь представлены препаратами на основе провитамина, витамина А, бета-каротина. Бета-каротин широко известен не только в ветеринарной практике, но и в медицине. Это действительно природный иммунный стимулятор. Это компонент, который скажем так, регулирует обмен веществ, который работает как регенератор слизистых оболочек, то есть он может применяться и наружно в виде аппликаций. Кроме этого, в комбинации с селеном, с мощным антиоксидантом, препарат может проявлять свое не только, скажем так, восстанавливающее действие, формирующее естественную резистентность организма после перенесенных заболеваний, но и как антиканцерогенный препарат. Он также может применяться в профилактических целях тем породам животным, тем животным, у которых в анамнезе может быть генетически заложена высокая частота риска возникновения каких-либо новообразований. Данный препарат, данный компонент у нас производится как в моноварианте, препарат Каролин,
здесь у вас на слайде, так и в комбинациях с витамином Е, безусловно, с антистерильным витамином, который применяется для повышения воспроизводительной функции, продуктивности, в том числе у сук, который показано инъецировать после щенности за месяц до предполагаемой щенности. В комбинации с селеном, как я уже говорил, это два действительно мощных антиоксиданта и иммуностимулятора, которые могут применяться как молодняку животным, так и взрослому поголовью после перенесенных болезней для активизации защитных сил организма и восстановления естественной резистентности организма. Еще раз напоминаю о том, что препараты эти могут применяться, в частности, каролин в моноварианте, может применяться и наружно в виде аппликаций при различных кожных раневых каких-либо процессах, сопровождающихся, скажем так, нарушением целостности слизистых и кожных покровов оболочек. По большому счету, наверное, это все, что я вам хотел сообщить, да. Поэтому, учитывая, что, может быть, со звуком у вас некоторые имеются сложности, вы мне, пожалуйста, сообщите в чате, все ли понятно было, слышимость какая была, может быть, какие-то вопросы у вас остались, и нужно ли вам запись, может быть, или данную презентацию оставить, передать каким-то либо образом. Я благодарю всех за внимание.